Здравствуйте. Автомобильный рынок России умирает вместе со страной. Как учил СССР, тонуть полагается под фанфары, чтобы враг из-за бугра видел, какой у русских праздник. Поэтому кризис в стране расцвечен буфонадой, докладами, красивыми таблицами отрицательного роста. Советский Союз стал первым в мире цифровым государством, страной, у которой все достижения в цифрах. Не в делах, не на самом деле, а в отчетах про надои, центнеры с гектара, тонны стали сверхплана. Есть нечего, но в каждом докладе колбаса докторская по 2,20. Нынешняя Россия продолжила пиар-стратегию Советского Союза, увеличив громкость звука. Грузовой сегмент выглядит так же уныло, как легковой. Один в поле воин КАМАЗ. Китайцы его опрокинули, затоптали, на что генеральный директор КАМАЗа Сергей Когугин предъявляет цифры безудержного роста и доминирующего положения в сегменте тяжелых машин свыше 14 тонн, контролируя 34%. ГАЗ почему-то совпадает по цифрам, где-то у себя в сегменте держит рыночную долю в те же 34%, а больше никого и не осталось. Остальная техника – китайцы. Это означает, что русские грузовики в России не нужны. Что делать, когда вместо приличного товара в наличии лишь оскорбленный патриотизм? Поднять качество, снизить цены, предложить современный продукт? Пробовали, ни разу не получилось. Если СССР брался за качество, подскакивала цена. Если хотел снизить цену, погибало качество. Если обновлял модельный ряд, цена возрастала, качество падало до нуля. Все, что делает сегодня КАМАЗ и ГАЗ, позавчерашний день, надоевшей стране настолько, что даже буфонада не помогает. Сколько ни греми оркестром, сколько фейерверков не запускай, сколько денег на блогеров не трать, грузовики не нужны. Приходится уговаривать, приказывать, запугивать и отправлять на войну вместе с населением. И посреди этого уныния, отсталости, никчемности возникает новый грузовик и даже новый завод. Фирма-учредитель – государственный концерн «Алмаз-Антей», производственная площадка – бывший завод «МАН-Скания» в Шушарах под Санкт-Петербургом. Название бренда, чтобы никто не догадался, «БАЗ» – Брянский автомобильный завод. Модельный ряд такой же, как у никчемного КАМАЗа. КАМАЗы не берут, БАЗы будут брать. В чем смысл затеи с заведомо неликвидными машинами? Смысл в 12,5 миллиардах бюджетных рублей. Если попросить, эти деньги не дадут. Если предложить новый завод – дадут. Завод вроде бы уже готов. Нет самих грузовиков. Модельный ряд на бумаге и в прототипах. Живой образец обещают собрать в конце следующего года. Что не очень важно и не очень нужно. Грузовики БАЗ на рынке никто не ждет. Чем позже они появятся, тем лучше. Важно другое. Деньги освоены. Поэтому предстоит попросить добавки. Кругом война и немцы, цирк с конями, голодно, холодно. Но если грамотно попросить, никто не увидит коррупцию и даже наоборот. Только патриотизм и всенародное благо. Поэтому денег дадут столько раз, сколько попросишь. Значит, идея в целом рабочая, следовательно, кормящая. Поэтому ульяновский губернатор Алексей Русских хвастается, пытаясь докричаться до Москвы и получить орден и деньги, что и у него теперь в Ульяновске есть завод по выпуску грузовиков. Называется «Уркаган». На сайте указано с ошибкой «Ураман». Проектная мощность, как у всех, как у завода БАЗ, не больше 2000 машин в год. Модельная линейка совпадает с БАЗом и КАМАЗом. Именно такие грузовики видятся из Ульяновска наиболее полезными. Но если БАЗ полагается считать на 146% отечественным, то Уркаган на 146% китайский. Состоит из двух китайцев – Хонгьянга и Шакмана. «Алмаз-Антеем» руководят лица, приближенные к императору, включая председателя Совета директоров Михаила Фродкова. Им 12,5 миллиардов полагается по должности. А вот провинциальные губернаторы кормятся не Москвой, местным бизнесом. Поэтому Алексей Русских доить смеет только местных, не надеясь на деньги из Москвы. Во время войны
добывать трудно любое финансирование. Но ради патриотичного выпуска китайских грузовиков губернатор может смело давить свой региональный бизнес, который не смеет ему отказывать. Вчера не хватало на очередной особняк, сегодня в Москву уходит доклад о новом производстве грузовиков, что является не только алиби, но и индульгенцией. Куда девать базы и уркаганы, значения не имеет. Важны цифры роста, динамика капвложений, рабочие места, одобрение из Москвы, открывающее доступ к финансированию. Пусть автомобильный рынок умирает вместе со страной. Важно успеть наесться перед смертью, в чем прекрасно помогут два ненужных, новых, затратных автозавода. Рубль в нижней точке инфляции и неуважения назывался деревянным. Он был неконвертируемым и презираемым. На руках уже ходила твердая валюта. Возник термин «мягкая валюта». И только к рублю все еще оставалось неприменимым слово «валюта», и его даже перестали звать словом «рубль», уничижительно называя деревянным. Когда в отношении умственных способностей одним словом объясняют крайне низкий уровень, человека тоже называют деревянным, сравнивают с Буратино. Реже всего про автомобильные тормоза говорят деревянные, про подвеску, руль бывает. Ну вот что про тормоза. Немцы продолжают удивлять. Германия все хуже и хуже. Deutsche Bahn, Deutsche Post превратились в синонимы невиданной безалаберности и никак не укладываются в безупречный образ страны. Умирающий Volkswagen доказывает, что это не случайность, система. Министр экономики и энергетики Германии Катерина Райхе подтверждает, экономика Германии больше не конкурентоспособна. Причина – высокие цены на энергию, большие налоги, засилье бюрократии. То есть Германия уже не та, и немцы не те. Поэтому не так уж и странно, если владелец компании Brabus не в состоянии объяснить, чем отличается подделка от его оригинала и как понять, где копия Brabus, а где настоящий, не знает, не хочет знать, никому ничем не может помочь. И тут немцы у немцев на немецком аукционе покупают немецкий Mercedes GLE 400 и обнаруживают испанский стыд. В Людвигсбурге компания купила машину из старых рук на онлайн-аукционе. Оформив документы, водитель забрал покупку и поехал. И сразу понял, что у Мерседеса неисправны тормоза. Испугался, остановился, вызвал эвакуатор, затем полицию. Что даже по немецким меркам несколько избыточно. Так сильно испугаться неисправности и вопить на всю улицу, вызывая на помощь не только слесаря, но и полицейского? Примчались все, даже спасатели. Повылазили бюргеры и люмпины. На их улице давно так не орали. Даже интересно, с какой стати так громко. Что там было, как ты спасся, каждый лес и приставал, механик только трясся и чинарики стрелял? Высоцкий. Дело в том, что на передних колесах у Мерседеса GLE стояли деревянные тормоза, в прямом смысле слова. Вскрытие показало, что тормозные колодки изготовлены из дерева с полным соблюдением формы. Не пара деревяшек, а хорошая работа по дереву с применением необходимых станков и приспособлений. Колодки выполнены в размер, профессионально установлены. На них от руки фломастером написано «Брэмбо» и опилки вокруг. Водитель по-немецки аккуратно упал в обморок, механики озадаченно откупорили пиво, полиция рванула по следу и принесла в зубах прежнего владельца. Сейчас с ним проводятся оперативно-следственные мероприятия. Рассказали о деревянных тормозах сами полицейские в Фейсбуке. Они много интересного знают про немцев и жизнь в Германии, но такого в их практике еще не случалось. Непостижима сама затея. Долго и старательно мастерить сложную деталь, устанавливать, при этом не стараясь замаскировать. То есть не как в Пакистане или Китае, когда снаружи это настоящие колодки, на глаз не отличишь от оригинала. Тут сразу понятно, что деревяшка. И это главный вопрос следствия. Зачем? Вопрос не только полиции к прежнему владельцу. Вопрос всей Германии к самим себе. Фраза, известная всей стране «шляп сними». Шляп сними? Что? Шляп сними?
С ней Владимир Этуш вошел в историю кинематографа, став паролем поколений. Распознавание «свой-чужой» происходило в том числе по этой подсказке из фильма «Кавказская пленница». Шляпа – атрибут. Все еще полезный, но в основном неудобный. Придает солидный вид, но девать кроме головы некуда. Ни положить, ни пристроить, ни засунуть нужен Фрунзик Мкртчян, чтоб помог. Американцам и еще сложнее. Они поголовно ковбои, у них шляпа не чета нашей. Грандиознее только мексиканский сомбреро. Но и американский Стэтсон велик и могуч настолько, что место ему либо на голове, либо больше нигде, поскольку при таких размерах и аэродинамике ловко пристроить его крайне трудно. С гвоздя упадет, со стола сдует, в руках лишний. Америка ценит образ себя за рулем автомобиля, где в Стэтсоне трудно ездить и также трудно куда бы то ни было пристроить. Нигде в машине не лезет, везде не к месту. Прочие вопросы размещения национальных символов Америка решила. Пистолет в автомобиле расположился со всеми удобствами, всегда готов к применению. Варианты есть открытого хранения, скрытого, секретного. Пистолет под рукой, под ногой, над головой. Пистолет для быстрого хвата из-под сиденья, из бокса между сидений, с верхней консоли на потолке. Также ловко в американских автомобилях прячутся длинноствольные карабины. Под них есть крепеж, подставки, секретные места. Не всякий опытный взгляд угадает, где и что скрыто, какого калибра, сколько запасных магазинов. Про зависимость американцев от напитка под рукой все в курсе. По количеству подстаканников Америка мир опередила с большим отрывом. Если в автомобиле нет подстаканника, его не покупают. Если подстаканников мало, пишут жалобу в Consumer Reports. А как быть с шляпой? Красивой, ковбойской, широкополой, без которой вроде не совсем американец, которая прилагается к образу и к автомобилю, особенно если это пикап. Пикап настоящий. Американец вроде бы тоже настоящий, и куда девать его шляпу, без которой образ не складывается, при наличии которой не умещается? Рам, который все еще Dodge, создал важнейший аксессуар – держатель для ковбойской шляпы на переднюю панель, чтобы, если не на голове, то через лобовое стекло все видели, понимали, завидовали. В европейском автомобиле на передней панели можно разместить котенка или квитанции о штрафах. Америка шире в плечах. Лобовое стекло у Dodge Ram с размахом, поэтому шляпа помещается отлично. На главной выставке тюнинга Сема Мопар показал специально разработанный держатель шляп для модели Ram. Впервые пробовать тему Dodge начал в 70-м году, выпустив комплектацию «Чувак», показав, насколько правильно и логично купить под свою шляпу наиболее подходящий автомобиль в специальном исполнении. Для подсказки прилагался правильный чувак, комедийный актер Дон Нотс. Но сегодня, в 2025 году, идея обрела техническое решение, став готовым к использованию аксессуаром. Подсказки о том, что это специальный автомобиль, главная особенность которого – удобное место для шляпы, раскиданы по кузову и салону, грамотно прорисованный логотип, умело обыгравший головной убор, ставший заглавным символом в графическом решении слова «дюд». Машина огромная, с двухрядной кабиной, способна стать не только подставкой под одну шляпу, но и выставочной экспозицией Кингсмана. Держатель для ковбойской шляпы мог бы оказаться второстепенной идеей, но пришелся настолько кстати, что стал гвоздем не только экспозиции Мопар, не только всей выставки Сема. Он получился настолько уместным, удачным, а на самом деле долгожданным, что обратил на себя внимание автомобильной отрасли США, став американским изделием года. Техосмотр, как минеральная вода боржоми, здоровому не нужен, больному не поможет. С той разницей, что автомобили с каждым годом становятся лучше и присматривать за ними не нужно. Люди с каждым годом становятся все хуже, без присмотра не справляются. Люди живут на таблетках, в кабинетах психологов, не справляясь с жизнью один на один. Автомобили, как главное, любимое достижение человечества, став самым прогрессивным и совершенным изделием в истории, в состоянии прожить весь километраж без поломок.
Главное не мешать. Но люди не для того живут, чтобы не мешать. Поэтому техосмотр из подспорья превратился в обузу, перестал помогать автомобилям и начал кормить одних людей за счет инфарктов и денег других людей. В Америке 50 разных государств со своими законами, ограничениями, правилами. Сегодня из эталона Америка у нас на глазах превращается в посмешище, обнажая внезапную неприглядность, несуразность, нелепость. Странного в Америке прежде хватало, но сейчас явный перебор. Пример техосмотра в Америке весьма наглядно показывает, насколько люди могут поглупеть, сохраняя серьезные лица и праведные намерения. В 11 штатах Америки техосмотр обязательный, ежегодный. Требуется делать вид, что это ответственное поведение властей при осознанной поддержке населения. Все вокруг строгие, неукоснительные, решительные. Но в Джорджии техосмотр – это проверка выбросов, а в Луизиане проверяют и выбросы, и тормозные колодки. В штате Мэн все строго, как мы привыкли, полный спектр контроля. В Северной Каролине в 22 округах дышать плохим воздухом запрещено, поэтому проверяются ЦО и ЦАЖ. В остальных 88 округах на выхлоп плевать, его не проверяют. Но в 16 других штатах техосмотр необходим раз в 2 года. Пока в первых 11 штатах дышат через раз, затыкая нос, в этих 16 штатах затаивать дыхание требуется не столь часто. Пресловутая Калифорния, надоевшая Трампу и всему миру своим оголтелым нулевым выхлопом, в действительности не настолько безумная и карательную проверку выбросов проводит в 41 округе из 58, и только для машин старше 7 лет, и только раз в 2 года. В Нью-Джерси проверка выбросов обязательна для всех транспортных средств в возрасте от 5 лет. Орегон – периодические проверки выбросов в Портленде и Медфорде. В остальных закоулках штата к людям почему-то не пристают. Но, конечно же, самые правильные штаты те, где техосмотр отменен. До недавнего времени здравый смысл был нормой в 13 штатах. В голливудских боевиках это очень частый прием, когда задача главного героя – удрать за пределы штата. В другом штате другие законы, другая полиция, и те, кто гнался, оказываются вне юрисдикции и не имеют права ловить киногероя на соседних землях. Такая же разница и с техосмотром, когда за соседним столбом мрак и контроль, а в 3 метрах воля и здравый смысл. В Северной Каролине техосмотр каждый год, а в Южной Каролине техосмотр никогда. В Калифорнии под капот и выхлопную трубу лезут 2 раза в год, а во Флориде, куда стремятся уехать все Америка и которая воспринимается символом не только климатической удачи, никакого техосмотра нет и в помине. Жизнь и без того прекрасна, а тут еще и под капот никто не лезет. 31 января 2026 года станет еще более праздничным днем для жителей Нью-Гэмпшира. Штат придумал прекрасный подарок под елочку. С будущего года в Нью-Гэмпшире отменяют техосмотр, и штат становится 14-м в списке. Особенность американцев – отношение к свободе. Американская свобода безусловная. Штат Нью-Гэмпшир стал первым провозгласившим независимость от Великобритании, выиграв войну и подписав Декларацию независимости в 1776 году. Девиз штата «Живи свободным или умри». И отмена техосмотра обусловлена не возросшим качеством тормозных колодок и увеличенным ресурсом катализаторов, а свободой. Техосмотр в Нью-Гэмпшире отменили потому, что к исправности автомобиля он имеет отношение в последнюю очередь, а к свободе людей в первую. Живи свободным без техосмотра или иди получать техосмотр и умри. Ночь в гараже. Спать в нем не очень принято и вовсе не выглядит хорошей идеей. Хотя в России гараж – это настолько особый мир, что в нем можно даже жить. Это нормально. Эвакуироваться от жены, от проблем, уйти не в андеграунд, не в астрал, в гараж. У тех, кто готовит гараж заранее, полагая оптимальной точкой внутренней эмиграции, он получается лучше квартиры. С душем, спальней, гостиной. Хотя можно и так. Выпил, закусил, упал на кучу ветоши, укрылся ватником. Никакая иммиграция не нужна, ты уже не здесь. Американский подход иной.
Там гараж – это архитектурное явление, не допускающее советского навыка выживания, отсутствия инфраструктуры и неприемлемых условий. Не случайно Великая Америка довольно часто начиналась в гараже. Из гаража выросла империя Генри Форда. В гараже начинался Apple, Google, Amazon, Disney. Они стартовали в гаражах, но со всеми удобствами. Таким гаражом не запугаешь. На Airbnb недавно появилось предложение. Вместо квартиры аренда гаража с кроватью и кухней. Город Жилет, штат Вайоминг. Заранее понятно, что не сарай. Но подробности открывают суть, о которой с улицы не очень догадаешься. Идея простая. Изо всей недвижимости у Джеффа Уондлера есть только гараж. Приличный, основательный, американский. Прежде был бензоколонкой с постом мелкого ремонта. Чинить в нем машины нету сил. Держать заправку тоже. А чтоб стоял без дела, неправильно. 5 лет тому назад Джефф Уондлер принял стратегическое решение – превратить его в гостиницу. В номер с двуспальной кроватью, гостиной, душем, кофеваркой, машиной для льда, интернетом можно заселяться, и заново сочинять собственный Apple, Google, Amazon, Disney. Но не очень понятно, кому понадобится спать в гараже со всеми удобствами, когда привычные в гостинице со всеми удобствами. Поэтому возникла идея превратить гараж не в спальню king size, а в тематический арт-объект. Через дорогу от гаража есть местный автомобильный музей с не очень понятным названием «Фронтир». Стиль – ковбойский кич. Немножко автомобилей, немножко ковбойства, немножко индейцев, немножко кофе. На европейский взгляд выглядит слишком бурно, по местным меркам с допустимой сельскохозяйственной грубостью. Музей является важным культурным объектом города Жилет с населением в 20 тысяч человек. Сюда приезжают всей семьей на выходные, поглядеть на машинки, порадоваться антуражу, погладить овчарку хозяина. После чего уезжают по домам. А если в город попала семья из соседнего штата, и ей понравилось настолько, что не хочется уезжать и требуется продолжение банкета, как в Диснейленде, где всегда можно остаться на ночь и продолжить утром. Бизнес-идея гаража в том, что он повторяет музей. Выполнен в таком же стиле, также украшен, сопоставимо обставлен. Музей похож на гараж, гараж похож на музей. И в этом гостеприимном гараже есть своя мини-экспозиция. Ведь прежде он имел ремзону, то есть он большой и с высокими потолками. И теперь здесь выставлены 2 раритетных автомобиля на кухне, рядом с холодильником. Первая машина – DeSoto Custom 47 года. Сегодня этот бренд неизвестен. Его помнят специалисты, посетители американской выставки в Сокольниках 1959 года и туристы, бывавшие в Египте, где до сих пор ездят DeSoto, но там они грузовики красного цвета. Фирма DeSoto входила в корпорацию Chrysler, закрылась в 60-м. В гостиничном гараже города Жилет стоит DeSoto Custom S11C, уникальный своей сохранностью. Он в отличном состоянии и никогда не реставрировался. У него родная краска, родной салон, родные сиденья, родной пробег, родная рядная шестерка объемом 3,8 литра, мощностью 110 лошадиных сил, с максимальной скоростью 140 км в час. Большая машина послевоенной Америки, олицетворяющая сытость всей страны и среднего класса в частности. Вторая машина в гостинице – пикап «Шевроле» 49 года, прошедший все стадии реставрации, закончившийся для него безоговорочной модернизацией, которую принято маскировать словом «рестомод». Внешне не отличается от оригинала и смотрится не менее завораживающе. Обе машины почти в доступе. Они обнесены ленточкой и не подразумевают поездок, только созерцание, с детальным разглядыванием и степенным смакованием. Под утренний кофе, обзор моторного отсека, портрет на фоне двигателя, селфи с подвеской. После обеда тот же ритуал со второй машиной. Перед сном совместная молитва на 3 голоса. В какой очередности выстраивать жизнь в этом гараже? Сначала в музей, затем в гараж или наоборот? Владелец гостиницы Джефф Уондлер предлагает сначала к нему.
В стоимость номера с двумя историческими машинами и одной кроватью входит бесплатный билет в автомобильный музей через дорогу. Поэтому приехали, заселились, распаковали чемоданы, прильнули к бамперу и пошли в музей. Там восхитились, перегрелись, запылали, пошли остывать в номер с машиной для льда и двумя машинами для обожания. Важнейшая премьера уходящего года – новая Toyota Hilux, она же Hilux, 9-го поколения. Это основной пикап на земле, любая новость про него всегда оказывается в статусе долгожданной. Никакой необходимости в 9-м поколении нет. Нынешнее 8-е, 15-го года, отлично справляется, востребовано, любимо, успешно покупается. Но Toyota потребовалась динамика. Изображать движение в сегменте коммерческой техники всегда трудно. Пикапы так часто, как легковые машины, не меняются, не обновляются. Если в легковом сегменте полагается создавать новизну раз в 8 лет, то в коммерческой достаточно раз в 20. Модный пикап, как колобок, с пылу с жару, нужен только самой фирме, но не рынку. Тем более, когда каждая Toyota заведомо вечная. Никто не побежит трейдинить нынешний Hilux, чтобы срочно предстать перед соседями на новейшей модели. Toyota захотела сверкнуть прогрессом и сделала вид, что теперь у нее следующая машина, совершенно новая, 9-го поколения. На самом деле это все та же машина 8-го поколения. У новинки осталась прежняя рама, старая подвеска, тот же задний мост, прежние двигатели, все те же коробки передач. Зато новая внешность. В прежнюю геометрию вписана посвежевшая красота. Но самое важное, ради чего сымитирована премьера – электрификация. Hilux уже был гибридом, а теперь, наконец-то, он электромобиль. А через 3 года и подавно получит водородную версию на топливных элементах. Поскольку электрическую Грету Тунберг натягивали на старый дизельный глобус, получилось не очень. Воткнуть достаточные аккумуляторы в старую раму не смогли. Поэтому запас хода полностью электрического Hilux всего 240 километров. Но японцы утешились тем, что у конкурирующего Isuzu D-Max EV пробег на электричестве такой же маленький. Ну, почти. Лишь на 21 километр больше. То есть новейший, экологичнейший, прогрессивнейший автомобиль завтрашнего дня от Toyota получился чуть хуже отсталого и устаревшего автомобиля вчерашнего дня от Isuzu. Премьеру 9-го Hilux праздновали на родине, в Таиланде. Всепланетный пикап в Японии не выпускается, поэтому настоящее японское качество возложено на заводы в самом Таиланде, а также в Южной Африке, Аргентине, Малайзии, Пакистане, Индии, Мьянме, Камбодже. Но тайская площадка основная, поэтому главный праздник здесь. На премьеру прибыли 2 весомых гостя – директор по брендингу англичанин Саймон Хамфрис и максимально весомый чемпион сумо – белый феникс Хакухо Сё. Саймон Хамфрис рассказал, как у Toyota получилась такая замечательная машина. Потому что Toyota прислушалась. Мы прислушались к шахтерам, которым нужна была твердость. Мы прислушались к семьям, которым хотелось большего комфорта. Мы прислушались к владельцам автопарков, которых заботит экономия топлива, и к молодым любителям приключений, которым нужны дизайн и технологии, соответствующие их образу жизни. После того, как Toyota выслушала сурдоперевод и по пальцам угадала смысл пожеланий шахтеров и пижонов, фирма, по словам Саймона Хамфриса, заглянула вперед и начала стремиться к углеродной нейтральности 9-го Hilux. Хамфрис не объяснил, кто же ему нашептал про эту нейтральность и почему жертвой выбрали пикап. Тем более, что остальная Toyota, по заявлениям хозяина, Акида Тойоды, вовсе не стремится к углеродной нейтральности и готова оставаться последней на Земле, производящей нормальные двигатели внутреннего сгорания. Белый Феникс тоже выступил в связи с новым пикапом. Он сказал: «Сумо – это чистота, это тренировка не только физической, но и духовной силы. Я верю, что популяризация сумо даст надежду на преодоление дискриминации и предрассудков во всем мире». Белый Феникс Хакухо Сё доминировал в мире сумо более 10 лет.
выиграв 45 чемпионатов. Занесен в Книгу рекордов Гиннесса за 1187 побед за свою карьеру. Он лучше всех олицетворяет любимый владельцем Тойоты вид спорта сумо. До того, как стать лучшим японцем Хаку Хосё, он был не менее достоверным монголом по имени Мунгбатын Даваджаргал. Не случайно его позвали в Таиланд на мировую премьеру новейшей Toyota Hilux 9-го поколения, прошедшую в понедельник 10 ноября 2025 года. У них одинаковая степень достоверности. Добрый день всем! В классе Карлофт в Каунасе, в Литве. Сегодня я вам коротко, наверное, потому что долго не выйдет, расскажу про самые, наверное, такие Peugeot автомобили, которые появились уже в таком обычае, как мы, плюс-минус привыкли видеть автомобиль. То это будет Peugeot, которые они были изготовлены и выпущены с 1919 года до 1924 года. Если вы видите по цвету, они такие, цвета интересные, конечно, они такие и были. Мы их реставрировали и старались соблюдать оригинальность. Они такие, так называемые квадролеты. Эти автомобили имеют свою историю. Когда после Первой мировой войны была очень такая большая экономическая рецессия в Европе, и все металлы, все было потрачено на военные расходы, на ружья, на боеснаряды, на технику. Их делали очень экономно, так как в то время выглядело их надо делать, потому они были с моторами очень маленького объема, только 700 кубических сантиметров, потому, они были, конечно, уже 4-цилиндровые моторы, потому они и назывались квадролетами и имели довольно такие, не очень такой большой объем двигателя, опять же, потому что это было бы экономно. И если мы посмотрим на первый 19 года, вот такой Peugeot, очень на эти глаза сегодняшние, если смотреть нашими глазами, эти сиденья стоят очень интересно, я бы сказал, очень оригинально, один за другим. Очень необычно сейчас, если посмотреть нашим взглядом, это, я опять повторюсь, была совершенно такая мысль, чтобы сделать автомобиль узкий, не широкий, опять экономился каждый сантиметр металла. Про объем двигателя очень-то и не думали, думали только, чтобы он ехал и были все рады, да? И если вот посмотреть, очень маленький мотор, очень маленького объема, но как бы едет средняя скорость такого автомобиля автострад как бы таких и не было в такие года, да, были дороги получше, были дороги похуже, но 50 километров в час он ехал, конечно. И вот после 19 года сразу был делан чуть другой автомобиль, чуть по другому кузову. Мы как бы знаем, такой кузов, он сейчас называется ботел. Вот эта задняя часть кузова была похожа на часть корабля или яхты. Да, и это опять же делалось исключительно с таким кузовом. Автомобили делались по аэродинамике, да, в те времена инженеры так понимали аэродинамику, все сравнивали либо с самолетом, либо с кораблем, им выглядело, что такой зад типа ботела, он будет
меньше сопротивляться воздуху, да, но это, конечно, сейчас уже выглядит смешно, и вот автомобиль поновее, он стал чуть-чуть пошире, оба сиденья уже стоят не один за другим, а стоят один рядом с другим. И если мы перейдем к квадролету, который по своим годам еще моложе, вот этот Peugeot 172 S. Это уже был конкретно спортивный автомобиль, и он изготавливался как спортивный автомобиль на наши глаза. Это уже, ну, такое место расположения сидения и водителя, и пассажира уже совсем соответствует сегодняшние времена, потому что сиденье уже удобное, два человека уже могут сидеть один рядом с другим, совсем как в современном роудстере, да. Ну и это, конечно, уже автомобиль с более мощным двигателем, с объемом 750 кубических сантиметров, который уже совсем без проблем ехал, если с горки он достигал и 90 километров в час. Да, и вот с этим автомобилем, именно с этим автомобилем австрийский принц Альберт участвовал в гонках даже Тур де Франс в 24 и в 26 годах и занимал какие-то, ну, первые места не занимал, но какие-то места занимал, второе было место, третье было место в каких-то этапах, но автомобиль сегодня уже полностью реставрирован и совсем неплохо едет. Вопросы, реплики, любимые наши. Росомаха, Росомаха. Ограбление Лувра бомжами – это не только позор Франции. Это старческое слабоумие Европы. Мир, дружба, все братья. Их прикончат, но они это осознают через сутки. Федор Сумкин. БМВ не тратилась на беспилотные системы. На них и так всегда ездили без мозгов. Виталий. Когда появились автомобили, начали плакать о лошадях и верховой езде. Конец света. И были правы. Пропала кавалерия, гужевой транспорт закончился. Ни навоза, ни овса сена, ни стука копыт, ни скрипа седел, ни ржания. Мир погиб. Когда появились автомобили, они были встречены с таким же восторгом, как и аэропланы. Пресса поддерживала автомобилизацию, но предостерегала от рекордов. Авторитеты в 1899 году пугали, что скорость в 100 км в час недостижима, поскольку не выдержит человеческий организм. Из-за встречного ветра лопнут легкие, вытекут глаза, сломаются кости. Кавалерия никуда не делась, сохранилась и в Первую мировую войну, и во Вторую мировую. Красная армия в 1945 году штурмовала Берлин с артиллерией на конной тяге. СССР расформировал кавалерию в 1955 году, в эпоху авианосцев. А гужевой транспорт в России не заканчивался. На сегодня чрезвычайно актуален и востребован. На сегодня все. До свидания.